Господа видят добрые дела Твоя и прославят Отца нашего и жизнь на небесах, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Том Господин Ты архиерей, всем воинству и народу и я, и всем православным христианам, повелиту. Пречистая Дева, Ты бы иси всесильная христиан, помощница и заступница, избави всех с верою Тебе молящих от падений греховных, от навета злых человек, от всяких искушений, скорбей, бед и от напрасной смерти. Даруй нам сокрушение, смирение сердца, чистоту помышлений, исправление греховной жизни и оставление прегрешений, да всеблагодарней воспевающе. Величие Твое сподобимся небесного царствия, и тамо со всеми святыми прославим пречестное великолепое имя Отца и Сына и Святаго Духа.